Здравствуйте, вы смотрите информационный выпуск программы «Вести Нерюнгринский район», в студии Ирина Жданова. Я и мои коллеги расскажем о том, что интересного произошло на этой неделе и какие события оставили след как наиболее значимые. Но сначала коротко о главных темах. Стрельба в центре города, конфликт бизнес-интересов, очевидцы и пострадавшие. На защите природы и экологии начались рейды по выявлению нарушений. Сейчас идет месячник на запрет установки сетных орудий лова. Под свист покрышек и рев моторов в Нерюнгри официально открылся мотосезон. Открытие мотосезона традиционно привлекает не только самих мотоциклистов, но и большое количество простых жителей. 28 мая в пятницу в районе 11 часов утра в дежурную часть поступило сообщение о том, что на территории торгового центра по улице Кравченко находится группа агрессивно настроенных лиц. Также, по сообщениям очевидцев, агрессивные граждане были вооружены пистолетами и бейсбольными битами. По предварительной информации, причиной конфликта послужило столкновение бизнес-интересов нерюнгринских предпринимателей, которые владеют торговыми объектами по соседству друг от друга. По приезду полиции выяснилось, что владелец одной из расположенных на территории объекта торговых точек произвел несколько выстрелов из зарегистрированного на его имя травматического пистолета. Один из участников конфликта получил травму в височной области. Степень тяжести полученного вреда здоровью устанавливается. Пострадавший находится в медучреждении. Всех участников этого инцидента установили и доставили в отдел МВД по Нерюнгринскому району для выяснения обстоятельств происшествия. Оружие, из которого были произведены выстрелы, изъято и отправлено на исследование. В настоящее время возбуждено уголовное дело по статье «Хулиганство». 2 июня около часа дня по улице Карла Маркса прорвало трубу холодного водоснабжения. Сильный напор воды вырвался из-под земли, раскидав камни и землю на несколько метров в сторону. Люди из близлежащих помещений не могли выйти и оставались в зданиях до полного отключения водоснабжения. Авария произошла на кольцевой уличной сети, что привело к прекращению водоснабжения в 12 домах, детском саду и нескольких организациях. К этому привело, длительный серьезный износ труб. У нас 98% износ труб, лежат уже 42 года. Этот водовод вместо проектных 25. Хочу обратиться к жителям нашего города с просьбой оплатить сложившуюся задолженность. Она составляет на сегодняшний момент более 150 миллионов рублей, с тем, чтобы водоканал смог эффективно и своевременно подготовиться к предстоящему отопительному сезону. Чтобы в дальнейшем не было вот таких инцидентов, чтобы мы могли вовремя менять свои сети. Аварию ликвидировали в течение 40 минут. Были найдены обводные пути, и подача воды в отключенных на время зданиях возобновилась. Прибывшая на место бригада устранила образовавшийся свищ. Во время ремонта были найдены еще несколько. Поэтому работы на участке вдоль дороги по улице Карла Маркса продолжаются. Южная Якутия славится не только своими подземными богатствами, но и дарами природы. Богатый мир фауны привлекает охотников и рыбаков. Освободившиеся ото льда реки и водоемы манят любителей рыбной ловли. Но ловить рыбу сейчас можно не всю, не везде и далеко не всеми способами. Чтобы пресечь нарушения в сфере природоохранного законодательства, инспекторы рыбоохраны проводят регулярные рейды. На одном из таких побывала наша съемочная группа. В прошлый раз во время патрульных мероприятий на водохранилище Нерюнгринской ГРЭС было снято 5 незаконно установленных бесхозных сетных орудий лова. Вот они сейчас находятся в Среднеренском отделе рыбоохраны. 5 изъятых сетей за рейд – результат очень хороший. Как будет на этот раз, заранее предугадать невозможно. Вместе с инспектором рыбоохраны загружаемся в лодку. В поисках незаконно установленных орудий лова планируем обойти по периметру Нерюнгринское водохранилище. Граждане знают, что сейчас идет месячник на запрет установки сетных орудий лова и запрет на добычу линка, хариуса и тайменя, так как нерестовый период. Но граждане все равно ездят, несознательные, ловят, в том числе и на водохранилище. Регулярно я сюда выезжаю, регулярно снимаю сети. Такая напряженная ситуация. Проведя несколько часов на воде и проверив все водохранилище целиком, сетей обнаружено не было, но рейд все равно получился результативным. Инспектор нашел и утилизировал больше 10 так называемых якорей, поплавков с грузом в месте, где в будущем нарушители планировали установку сетей. Теперь это сделать им будет гораздо сложнее.
Иногда за рейд инспектор достает из воды по 5 и более нелегальных сетей. Иногда ни одной, такое тоже случается. Но лето только начинается, а значит, работы у инспектора рыбоохраны будет много. Илья Воробьев, Дмитрий Кузьмин, Вести, Нерюнгринский район. На этой неделе участники молодежной администрации встретились с главой района. На встрече представители департамента нового коллегиально-совещательного органа рассказали о планах на этот год, а также об уже проделанной работе. Было представлено несколько проектов, реализацию которых представители молодежи при содействии органов муниципальной власти начнут в ближайшее время. Очень много идей, которые уже сгенерированы нашими коллегами, я их только так называю, которые... Добрая половина из них, а даже больше, я вам скажу, они абсолютно реально реализуемые, пожелания, реально реализуемые проекты, которые мы берем в работу уже сегодня. И я уверен, что из них есть половина проектов, которые являются быстрыми победами, и мы максимально в кратчайшие сроки попытаемся их реализовать. Молодежная организация при главе Нерюнгринского района начала свою работу весной этого года. По итогам конкурсного отбора в нее вошли 25 человек от 14 до 35 лет, представляющие интересы молодежи Южной Якутии. Работать молодежная администрация будет исключительно на общественных началах. Никакой зарплаты из бюджета ее участники не получают. Центральный парк культуры и отдыха имени Чиряева этим летом ждет новый этап реконструкции и благоустройства. Но прежде чем начать укладывать новую плитку на променадах, необходимо разобраться с изношенными коммуникациями. Так, нерюнгринские энергетики начали ремонт тепловых сетей, которые проходят прямо под центральной аллеей. Подробности далее. Ремонт осуществляют в рамках программы, направленной на подготовку объектов тепловой инфраструктуры к новому отопительному сезону. Ремонтники Нерюнгринской ГРЭС вместе с подрядчиками заменят 530 метров изношенного трубопровода, который, к слову, уже отслужил свой предельный срок – более 30 лет. Также установят новую теплоизоляцию для большей эффективности. Первым делом оформляется ордер на производство земляных работ. После чего начинается работа уже непосредственно на участке. Это земляные работы, снятие асфальтового покрытия, разрытие грунта, также демонтаж плит покрытия каналов, демонтаж трубопровода, изоляции трубопроводов, потом монтаж, соответственно, растяжка компенсатора, врезка в действующую сеть. По окончании работ будут проведены гидравлические испытания, что покажет качество выполненной работы. Замену коммуникаций, изначально запланированную на середину лета, начали раньше, еще в конце мая. Связано это с масштабной реконструкцией восточной части парка по федеральной программе формирования комфортной городской среды. Энергетики пошли навстречу и планируют закончить ремонт к 16 июня, чтобы за оставшиеся летние месяцы в парке успели завершить работы по благоустройству. Будут расширены все дорожки, практически те дорожки, которые сейчас есть, они узкие, они будут сохранены, естественно, и они будут расширены до стандартов уже в 2 метра. Также вся эта благоустроенная территория, восточная центральная аллея, она для отдыха будет предназначена. У нас там будет построена новая аллея детства, там небольшие развлечения для детей. У нас должен быть построен в центре пешеходный фонтан. Замена коммуникаций и работы по благоустройству, конечно, повлияют на деятельность парка и, возможно, на посещаемость. Но не так сильно, как может показаться на первый взгляд. Общая площадь парка составляет более 60 тысяч квадратных метров. Работы проводятся на трети от этой площади. Таким образом, горожанам будет доступно 40 тысяч квадратных метров для проведения досуга. Перебоев в горячем водоснабжении нерюнгринцы тоже не заметят. Воду пустят по обводным путям. Солнечная погода за окном и, наконец-то, растаявший снег. Чем не повод убраться в родном городе? Именно так подумали в Нерюнгринской районной администрации и в очередной раз решили выйти на субботник. В этот день получилось убрать сразу несколько городских улиц. Женская половина прибрала улицу Ленина, а мужчины занимались саночисткой на Чурапчинской. Сегодня сорганизовались все вместе, вышли, чтобы поддержать ту акцию, которая проводится сегодня у нас в Нерюнгринском районе. Сегодня вышли многие организации всего Нерюнгринского района, убирают различные улицы. Поэтому сегодня мы дружно, слаженно, как в те былые старые времена, выходим на субботник, убираем, приводим в порядок свой район.
Несмотря на то, что очистка в городе и поселениях района продолжается, многие места все еще требуют пристального к себе внимания. А это значит, что прошедшие в минувшие выходные субботники не последние и будут продолжаться. В продолжение темы субботников саночисткой улиц и дворов занимаются не только в городе, но и во всех поселениях района. Дождавшись солнечных дней без осадков, на уборку поселка Серебряный Бор вышли работники Нерюнгринской ГРЭС. Подробности в материале моих коллег. Уборку Серебряного Бора энергетики начали с очистки территории вокруг своей инфраструктуры, труб отопления и горячего водоснабжения. Участников субботника было много, поэтому решили прибраться и в других местах поселка. Также был убран сквер, поквартальная уборка. И вокруг администрации было убрано от мусора территории. Нерюнгринская ГРЭС, скажем так, ежегодно участвует в уборке территорий как города, так и поселка Серебряный Бор. Скажем так, люди к этому относятся позитивно. Участники субботника за час наполнили кузов огромного КРАЗа, это больше 70 мешков с мусором. Также энергетики выделили транспорт, чтобы отвезти на полигон собранное и на общепоселковом субботнике, который проходил несколькими днями ранее. Машина, которая ГРЭСа, они собирают не только мусор, который они убрали. Нерюнгринская ГРЭС согласилась на своей большой машине разово вывести весь мусор. Это очень хорошо и очень помогло поселку, конечно, стать лучше. Всего участие в субботнике приняли больше 50 сотрудников электростанции. Наш выпуск продолжается. Далее вы увидите. «Сдай батарейку, спаси планету». Энергетики присоединились к всероссийской экологической акции. Я решил, что будет для этих людей, для этих, как говорится, сотрудников особый приз. И еще одна акция «Мои безопасные каникулы» и инструктаж у водоемов. Любители-хоккеисты закрывают сезон. Итоги награждения и зрелищная игра. Я считаю, что любительский уровень у нас в чемпионате очень хорошего класса. В Нерюнгринском районе энергетики Нерюнгринской ГРЭС подвели итоги экологической акции «Села батарейка». Перед участниками была поставлена задача собрать как можно больше использованных элементов питания для последующей утилизации. Анастасия Иванова об итогах и дальнейшей судьбе отработавших батареек. Экологическая акция «Села батарейка» прошла в районе впервые. Взяв идею акции за основу, Нерюнгринская ГРЭС совместно с Нерюнгринским комитетом государственного экологического надзора провела своего рода соревнования между подразделениями станции. Те, кто соберет больше всего батареек, получит приз. 1 килограмм 300 грамм. Энергетики приносили батарейки из дома, собирая их вместе с семьями, детьми и подключая соседей. Усилиями 19 подразделений станции было собрано 80 килограммов батареек. Электроцех решил воспользоваться моментом и передал на утилизацию старые литиевые аккумуляторы общим весом 120 килограммов. У нас, видите, находчивые достаточно у нас люди. Понятно, что им честь и хвала, что эти аккумуляторы, отработанные от приборов, которые используются в производстве, не выбросили куда-то, а действительно сохранили для того, чтобы правильно утилизировать. В связи с этим я решил, что будет для этих людей, для этих, как говорится, сотрудников особый приз. Мероприятие прошло в рамках 15-й республиканской экологической акции «Природа и мы» с целью привлечения внимания жителей к проблемам загрязнения окружающей среды и привития культуры грамотной утилизации батареек. Мы сейчас все это централизованно соберем у нас в комитете и потом будем отправлять в Якутск. То есть там есть организации, которые занимаются именно утилизацией опасных отходов. Туда входят и аккумуляторы, и батареи, и ртутные лампы. То есть все передадим им для утилизации. Нерюнгринская ГРЭС решила не ограничиваться данной акцией и приобрела несколько специальных контейнеров для сбора батареек. Их установят в разных частях здания, чтобы каждый имел к ним доступ. Эта маленькая батарейка способна загрязнить до 20 квадратных метров. В ней содержатся опасные вещества, которые сохраняются в почве и воде десятилетиями. Именно поэтому важно утилизировать подобные источники питания правильным способом. Нерюнгринский комитет государственного экологического надзора предложил проводить аналогичные мероприятия чаще, чтобы каждый взрослый ребенок знал, как правильно утилизировать с виду обычные, но опасные источники питания. И в продолжение темы к акции «Села батарейка» присоединились воспитанники и педагогический состав детских садов «Энергетик» и «Незабудка», а также первоклассники гимназии номер 2 и волонтеры. Встреча с ребятами состоялась в преддверии Международного дня защиты детей.
Сегодня нашу жизнь невозможно представить без электричества, в частности, без элементов питания, аккумуляторов и батареек. Но что делать, если они вышли из строя и более непригодны для использования? На этот вопрос юным нерюнгринцам ответили энергетики Нерюнгринской ГРЭС и специалисты экологического надзора. В преддверии акции мы провели очень большую разъяснительную работу, проводили беседы, показывали видеоматериал, сбор батареек, с родителями работали, проходил сбор батареек, объясняли зачем, для чего, куда, учили и родителей тоже учили, потому что очень часто бывает, что использованные батарейки, именно родители дома просто, меняя батарейки, выбрасывают их, и родители, вот именно от нас некоторые родители узнавали, как нужно это делать, и даже удивлялись этому. При сборе старых батареек соблюдали меры безопасности. Родители напрямую передавали их воспитателям детского сада, а потом хранили в недоступном для детей месте. Но юные нерюнгринцы в полной мере поучаствовали в сборе. Дома, как маленькие фиксики, они выискивали старые батарейки в самых потаенных местах. Мы вместе нашли с семьей дома батареек много. Приходили к соседям, спросили, может, у них тоже есть батарейки севшие? И они сказали да. Нельзя выкидывать батарейки, их надо отнести на переработку. Всего детям, их родителям и педагогам удалось собрать около 40 килограммов использованных элементов питания. Организаторы акции отметили, что это хороший результат. Всем участникам вручены благодарственные письма за вклад в охрану окружающей среды. Нерюнгринский район присоединился к всероссийской акции «Мои безопасные каникулы». Впереди у детей 3 месяца веселья и беззаботного отдыха. Но не стоит забывать, что их безопасность – это ответственность взрослых. Волонтеры местного отделения Всероссийского студенческого корпуса спасателей провели для ребят инструктаж, как правильно себя вести, отдыхая у водоемов. Будь осторожен в воде и на берегу. Эта короткая фраза содержит в себе основные аспекты поведения при летнем отдыхе у воды. Если опасность водной стихии всем известна, то чем опасен берег не всегда понятно. Поэтому с наступлением летних каникул нерюнгринские спасатели совместно с сотрудниками ГИМС провели для школьников открытый урок на тему «Правила поведения у водоемов». Всероссийский студенческий корпус спасателей решил отпраздновать День защиты детей именно в таком формате. Провести открытый урок и рассказать детям и подросткам о правилах поведения у водоемов. Ведь главная суть праздника заключается в том, чтобы обратить внимание взрослых на проблемы детей, в том числе и на их безопасность. Крытый бассейн спорткомплекса «Шахтер» стал площадкой для тренировок. Для Юлианы Залевской, участницы движения «Школа безопасности», это первый практический урок. Стоп! Видите, да, какая ошибка? Вот только что я сказал, вот здесь находится мечевидный отросток, он хрящеобразный. Если ты сюда давишь, ты его ломаешь. А потом, когда ты выставишь руку по центру, начнешь делать выдавливание, ты ломаешь полностью всю грудную клетку. Я впервые делала массаж сердца. Сначала ничего было непонятно, потом все объяснили. Узнала то, что есть сухие вот такие вот утопления, получается. Ну и вообще, как спасаются на лодке люди, способы спасения людей. Важно помнить, что на территории Нерюнгринского района нет специализированных пляжей, а те водоемы, которые пользуются популярностью у нерюнгринцев, непригодны для плавания и могут быть опасны. Почему нету? Поскольку у нас в основном водоемы основные водоемы это горные реки, которые представляют опасность в виде быстрого течения, в виде холодной воды. Собственно, эти факторы и определяют невозможность открытия этих водоемов. Но работа в этом направлении ведется, конечно, с администрацией Нерюнгринского района. Каждый год эти вопросы мы рассматриваем, да? Ну, возможно, когда-нибудь придем к этому. Сотрудники ГИМС рассказали, чем может быть опасна река Чульман и Нерюнгринское водохранилище, и почему нельзя отдыхать у воды без взрослых. В свою очередь спасатели провели инструктаж по оказанию первой медпомощи утопающим, ознакомили ребят со спасательными плавсредствами и инвентарем. В планах стоит посещение детских лагерей, которые стационарно дневной и круглосуточный, и там, соответственно, проводить это мероприятие. Связано это, опять же, с целью пресечения смертности среди детей и подростков в летний период времени во время каникул. Обязательно, конечно, мы будем посещать и детские лагеря, также мы будем проводить непосредственно занятия с нашими волонтерами уже на естественной местности, то есть прямо на водной акватории, на реках, на водоемах.
Впереди длительные каникулы, солнечные теплые дни и отдых на природе. Для того, чтобы ничто не омрачало столь прекрасную пору, необходимо соблюдать несколько простых правил личной безопасности и внимательно следить за детьми. На ледовом корте спорткомплекса «Шахтер» состоялась последняя в этом сезоне игра любительских хоккейных команд. Были награждены и лучшие игроки, которые показали высокие результаты по итогам спортивного сезона. Подробности расскажет мой коллега. Это последняя игра чемпионата среди любительских команд. По ее итогам определится победитель сезона. На ледовом корте действительно разгорелись нешуточные страсти. Составы обеих команд подготовлены, сыграны. Многие игроки, несмотря на статус любителей, играют на уровне профессионалов. Человек занимается спортом и занимается спортом стабильно, серьезно на протяжении нескольких лет. В какой-то мере он профессионал. Да, он не получает за это деньги, но он занимается спортом, тратит свое время на спорт и на хоккей, в который многие пришли уже после 40 лет. Я считаю, что любительский уровень у нас в чемпионате очень хорошего класса. В борьбе за первое место чемпионата сошлись объединенные команды АУП-АТА с одной стороны и сборная команда «Шахтер-Транснефть» с другой. 3 ожесточенных периода, борьба за первое место. И вот безоговорочную победу со счетом 9-2 одерживает команда «Шахтер-Транснефть». Сегодня была упорная игра, интересная. Соперник сначала давил нас, но мы справились с напряжением, с эмоциями и вырвали победу. После игры и по итогам сезона были награждены наиболее выдающиеся хоккеисты. Лучшим игроком чемпионата был признан участник команды АУП-АТА Эдуард Васильев. Так получилось зарекомендовать себя с первых игр, став лучшим игроком посредством забивания шайб. Новый хоккейный сезон в Нерюнгринском районе начнется в конце августа. Сначала игроков ждет месяц тренировок, а затем и новые чемпионаты. В Нерюнгри состоялось, пожалуй, самое позднее в стране открытие мотосезона. То, чего так долго ждали мотоциклисты Южной Якутии, случилось в минувшую субботу. С места событий под свист покрышек и рев моторов Илья Воробьев. Как только нерюнгринские мотоциклисты убедились, что снег сошел и дороги высохли, было решено, пора открывать мотосезон. Кинули клич в интернете, и в назначенный день на площадке перед Центром культуры и духовности имени Пушкина собралось больше 60 мотолюбителей. Блестящие круизеры, стремительные спортбайки и пока еще чистые мотоциклы эндуро ревели моторами и сверкали на солнце, притягивая к себе взгляды. Здесь собрались открыть мотосезон. Именно мотоциклистами. Здесь конкретно кто-то проводит, такого нету. Ну, все мотоциклисты участвуют в этом пробеге. Здесь мотоциклисты молодые сейчас, вообще именно мотодвижением. А так постепенно каждый год все больше и больше становится. Людям нравится. Проехав колонной по городским улицам, десятки мотоциклов направились к основному месту проведения мероприятия – комплексу, расположенному на федеральной трассе Лена. Там мотоциклистов и гостей праздника ждали конкурсы, музыка и общение с друзьями из других регионов. Так, уже по доброй традиции в Нерюнгри на открытие сезона приезжают и мотолюбители из соседней Амурской области. Как сезон начинается, так и приезжаем. То есть сейчас дорога хорошая, собрался, поехал. 3 часа и здесь. 200 километров, как говорится, для бешеной собаки не круг, поэтому быстро проходишь, даже не замечаешь. А вот для некоторых мотоциклистов не то что 200, даже 20 и более тысяч километров проехать за сезон не проблема. У меня максимум в 2019 году получилось около 30 тысяч. Это я ездил в Мурманск на берег Ледовитого океана, на Сахалине был, в Магадане был. В программе открытия мотосезона было заявлено и фееричное огненное шоу. Артисты этого необычного жанра уже давно полюбились нерюнгринцам, и мероприятия с их участием традиционно привлекают большое количество зрителей. Открытие мотосезона традиционно привлекает не только самих мотоциклистов, но и большое количество простых жителей города и поселка. Все потому, что здесь действительно очень интересная программа, например, такая, которая идет сейчас за моей спиной. В отличие от центральной России, мотосезон в Южной Якутии довольно короткий. Иногда он не превышает и 3 месяцев. Но каждую весну те, у кого в крови бензин и масло, надеются, что в этом году холода и снег придут позже, чтобы как можно дольше наслаждаться свободой, которую им дарует их двухколесный друг.
Илья Воробьев, Виктор Неустроев, Андрей Гаянов, Дмитрий Кузьмин. Вести, Нерюнгринский район. На этом наш выпуск подошел к концу. Я желаю вам только хороших новостей. Увидимся ровно через неделю. В первом квартале этого года в правоохранительных органах возбуждено 37 уголовных дел по заявлениям граждан о мошеннических действиях неизвестных лиц в социальных сетях и по телефону при покупке товаров или оказании услуг, когда неизвестные представляются сотрудниками кредитных организаций или правоохранительных органов. Остается актуальным хищение карт, передача мобильных телефонов, которые привязаны в личные кабинеты. Преступники переводят денежные средства на свои электронные кошельки, оплачивают услуги мобильных операторов, а также игры на сайтах развлечений. Так, в прошлом году возбуждено более 50 уголовных дел, ущерб по которым составил не менее 10 миллионов рублей. В этом году такой ущерб 5 миллионов рублей. В большинстве случаев общение с жертвой происходит по телефону, уверенным и убедительным голосом, правильной речью без акцента и запинок. Часто звонки осуществляются с применением технических устройств с функцией подмены номера. Как обманывают мошенники? Через социальные сети. Представляются сотрудниками банков или правоохранительных органов. На сайтах продаж и оказания услуг. Приобретение финансовых инструментов через брокеров. Сообщение о гарантированных выплатах со стороны государства или юридических лиц. Получение доступа к вашему мобильному телефону и карте. Как противостоять действиям мошенников? Включить в личном кабинете банка функцию предупреждения и оповещения о номере мошенников. Не отвечать на неизвестные входящие звонки. Вступив в диалог с мошенником, прерывайте телефонный звонок сами. Если перевели деньги со своей карты мошенникам, незамедлительно обращайтесь в правоохранительные органы или в суд, если известны счет и телефон мошенника. Установите лимит при оплате картой с применением бесконтактной функции. Ограничьте доступ к своим гаджетам и картам случайных и посторонних людей. Под влиянием преступников граждане берут деньги в долг, оформляют кредиты, переводят последние сбережения. Будьте бдительны и не попадайте на уловки мошенников.